Руперт Брук. Холм. Читает Евгений Бразов-Брушковский. В изнеможении, бросившись ничком на ветреном холме, смеясь, мы улыбались солнцу и ласкали травы. Сказала ты: пройдет пора восторга, время славы. Останутся и ветер, и земля, и птичьи песни в вышине, когда мы постареем, постареем. Когда умрем, закончится все то, что было нашим. Но чередом своим продлится жизнь в других сердцах, через другие губы, я ответил. Жизнь моя! Наш рай сейчас, на этом свете. Мы — соль земли, то лучшее, что поняло ее. Жизнь есть наш крик. Мы веру сохранили. Мы добровольной поступью сойдем в венках из роз во тьму. Горды мы были, смеялись от того, что вещи смелые рискнули мы сказать. Но ты внезапно замолчала и, отвернувшись, принялась рыдать. Перевод Евгения Бразова-Брушковского.